Всем привет! Сегодня мы готовим суши. Как готовить рис я показывала в прошлом ролике. Вот что нам потребуется. Холодная вода. Почистим авокадо. Нарежем. Мочим ложечку в холодной воде, чтобы рис не прилипал. Набираем. Выкладываем ровным слоем, желательно одним. Готово. Выкладываем начинку на любой вкус. Выкладываем плавленый сыр, а очень желательно творожный. Теперь мочим краюшек водичкой, чтобы наш лист слипся. Как красивая колбаска. Ножик я тоже мочу. Вот такая вот у нас красота. Разрез. Вот как красиво. О боже, вау. Давайте попробуем эту нереальную красоту. Это вкусно.